Очень много продолжает, в общем-то, в городе выполняться и в плане защиты прав детей, детей сирот и детей, лишенных родительской опеки. Готов, по сути дела, к приему детей на реабилитацию, местный центр реабилитации детей готов работать по детскому оздоровлению отдел по делам семьи и молодежи Славянского горсовета, потому что в то время, когда родители должны восстанавливать город, естественно, детям нужно уделить внимание, и мы предоставили такую возможность получить оздоровительную услугу детям Славянска и в Светогорье, и на побережье Черного моря, и в Днепропетровской области, и эта работа будет продолжаться. Очень важный аспект работы – это санитарно-эпидемическое благополучие города. Это проведение масштабной профилактической работы с целью не допустить вспышек инфекционных заболеваний. А все условия, все возможности для этого были. Это отсутствие водоснабжения, это отсутствие света, это и, к сожалению, ограниченное количество продуктов, которое было в городе. И тем не менее, и та профилактическая работа, которая проводилась санэпидслужбой и городскими властями, она была очень многогранна, она была разноплановая, это и информационное обеспечение, которое собственно говоря призывало население обязательно кипятить воду, ну то есть самое элементарная правила гигиены. это работа по отлову бездомных животных, которых в городе появилось очень много, это и работа со стихийными рынками, и с торговлей в несанкционированных местах. В общем-то, все это дало результат. И на сегодняшний день в городе не зарегистрировано ни единой вспышки инфекционных заболеваний. Это очень важно, это очень актуально. Вот мы очень коротко, очень так вот в лицопросом провели такое подведение итогов, что было сделано за 24 дня мирного времени. Вот только вдумайтесь, пожалуйста, 24 дня. А на сегодняшний день восстановлено жизнеобеспечение города, не допущены вспышки инфекционных заболеваний, проводится ремонт и виден выход из тоннеля в плане разрушений. Благодаря чему это было достигнуто? Ну вот коротко так подводя итоги, я считаю, что первое условие – это консолидация усилий. Один в поле никогда не воин. А вот когда будут консолидированы усилия, власти, центральной, региональной, местной, бизнеса, общественных организаций, религиозных учреждений и так далее и тому подобное. Всех не перечислить. Просто меценатов и просто не безразличных людей. Вот тогда это будет иметь эффект. Несомненно, я не могу не сказать о той помощи, которую мы получили от соседних и не только соседних регионов. Беда не оставила равнодушны многие регионы Украины. Они сегодня перечислялись. Я не буду делать акцент, я хочу только добавить еще и Харьковскую область, и Днепропетровскую область, которые откликнулись и которые активно включились в процесс восстановления Славянска и всего северного региона. Славянск – это не только Город Славянск. Это еще и Николаевка, и Святогория. И вот сейчас э, акцент сместился на Святогорье, и там идет прием беженцев и пострадавших от э, активных боевых действий в городах Донецк, Горловка, Дзержинск, Авдеевка ну, и многих других регионах, где сейчас звучат залпы, выстрелы. И э, на Святогорье, на небольшой город, инфраструктура которого не готова к большому приему людей, вот сейчас э, выпала такая участь проверки, да, а насколько они смогут принять, насколько они смогут удержать ситуацию, и я обращаюсь сейчас ко всем небезразличным. Вот гуманитарные грузы в виде пищевых наборов продуктов питания сейчас нужна не в Славянске, Славянск уже живет, Славянск уже запустил работу основных предприятий, а вот эта гуманитарная помощь сейчас нужна Святогорье. В городе очень много детей, поэтому детские наборы, гигиенические памперсы – это вот теперь все то, что ждет Святогорье. Но мы готовы и мы работаем над восстановлением и жилищного фонда, и учреждений социально-культурной сферы. И, конечно же, славянскому нужна помощь в строительных материалах. Люди настроены на то, чтобы своими силами восстанавливать жилые дома. Люди готовы на то, чтобы восстанавливать свои рабочие места. Предприятия города ориентированы на активную жизненную позицию в плане восстановления э, инфраструктуры э, города. Поэтому вот все это называется, наверное, местным патриотизмом. Может быть, это громко, но вот здесь сидят патриоты, которые любят свой город, которые любят свое дело, которые делают это свое дело. И э, есть хорошее такое выражение. Мечтать не вредно, вредно не мечтать. Я думаю, каждый из присутствующих мечтает о том, что город Славянск после войны станет лучше, краше и развитее, чем он был до начала активных боевых действий. Я думаю, что в городе делается все для того, чтобы эти трудности были преодолены. Внимание центральной власти, понимание центральной власти того, что происходит в Донбассе. Сейчас очень стала такая фраза э, расхожая – услышать Донбасс. Знаете, нас не надо слышать, нас нужно просто понимать. Здесь живут такие же украинцы, такие же патриоты, которые э, хотят, чтобы Украина была единой, неделимой, процветающей и э, страной, э, которой можно было бы гордиться.